действительно очень разнообразный поэт, у него есть такие совершенно соломные иронические сонаты, у него есть такие политические вещи, очень злободневные, там типа на эшафот всех. Вот. А я прочитаю балладу про Джона Клейна. Джон Клейн. Джон Клейн напился сполна, перестал пробиваться в прах. Такая новость верна, на совесть скажу и страх. Пускай 2 часа он пил, качался и плыл кабак, но пьяница ярый пыл залить не сумел никак. Когда подойдет прилив, Джон рыбу ловить пойдет, и если вернется жив, так снова стакан нальет. В кармане любой рыбак работой своей пленен, но Джон это знает всяк, другими не превзойдет. Латчонка его стара, но крепкий дизайн и фон. Морские поют ветра, что Хеннер святой, знаток рыбацких суровых дел. Но в море ушли суда. Джон Клейн, ну где ты пострел? Джон Клейн, торопись сюда. Пропустишь прилив сейчас, помянешь чертову мать. А ну покажи нам класс. И Джон не заставил ждать. Пусть море черным-черно и ветер, как ястреб зол. Решился Джон все равно, причал спеша пошел. Крепчают ветра, мой бог, гром грянул, судьбы удар. Не дрогнул Джон Клейн и смог в ремущих вступить в кошмар. Он к лодке идет шутя, идет на смертельный риск, низги не видать, хотя Джон зорок, как будто рысь. Над морем и гром и стон, там буря идет в разнос, но так же рычит и Джон, бронится себе под нос. Погибнет и славно он, утонешь, смотри, дружок, но вмиг совершает Джон на палубу свой прыжок. Он трубку теперь нашел, закуривает в потьмах, а волны бьют борт омол, но Джону неведом страх. Неспешно свой плащ надел, ботинку и капюшон, для трудных рыбацких дел одеться теплей закон. Накинул гречатый плед, черпак рукой отыскал, чтоб лодку спасти от бед, вычерпывать воду стал. Теперь укрепляет он на мачте парусный блок. Могучий силен наш Джон, один это сделать смог. Лежит на руле рука, заложен он поворот, но трудно сказать пока, что дальше произойдет. 2 мили длиной залив, из гавани выход плох, фарватер извилист, крив, и рифов вокруг, что блох. Там в полдень опасен путь, и страх леденит сердца. Но Джона нельзя свернуть, идет, как пьет, до конца. У Джона рука верна, и зорок кошачий глаз. Вскипает ночи волна по курсу его как раз. На миг осветил маяк бурливый морской поток. И снова хранящий мрак, и снова коварен рог. Джон парус поправив в миг, закладывал круто галс. И вот уже шанс возник не сгинуть на этот раз. Отлично, и черт пронес. И курс направляет Бог, но в парус поймав нордост, Джон вырулить лихо смог. Налево смертельный риф, направо коварно бей. Стихию перехитрив, Джон вывернулся от сей. Ему поворот знаком, и преодолев барьер, выходит за волнолом из бухты Святой Хильер. Там черный и жуткий плеск, там бездна ночи кипит. Лишь молнии багровый блеск порой освещает вид. Бушует кромешный мрак, и волны швыряет шквал. А ну, торопись, моряк, момент для рывка настал. Но Джон себе на уме, он ветру подставил бок и выиграл миг вдвойне, и парус зарифить смог. Проделал он не раз, что чудом казалось нам. Маневр повторив сейчас, хохочет назло чертям. Не видел никто штормов свирепее, чем этот шквал. Упорствует Джон готов, и в волны бросает трал. Вся сеть развернулась так, протянута за кормой. И знает любой моряк, какой все это ценой досталось. Джон Клейн один, без помощи, судно хлам. Но Джон себе, господин, решение принял сам. Гудит голова хмельна, и глаз с перепоя кос. Бутылку схватил вина и сразу ко рту поднес. Вновь выпить нашлось ему, и жаден глоток, и рьян. Джон валится на корму, мертвецки буквально, пьян. Да, спит свой налив живот, болтаясь по воле лоб. Не Джон Клейн сейчас плывет, а полный по горло Джон. Наутро чудесный день, и бури в помине нет, лишь легоньких тучек тень, в тумане у солнца след. Прекрасно, суда теперь с добычей стремятся в порт. Смотри, посчитай, проверь, все целые, каждый горд. Отлично, хорош прилив, опасности нет сейчас. И каждый, представьте, жив, и зрелище первый класс. Здесь каждый рыбак герой, торопится борт-аборт, как будто регатный строй сейчас прибывает в порт. Но что происходит вдруг? Один, а за ним другой, вернулся, как будто плуг обратно разбил.
Заразин, видать, пример. И вот уже все суда, какой-то старик монет, отправились. Но куда? И что вдалеке, вон там, по прихоти волн плывет? Не видно пока что нам, и дом нас ведет вперед. Скорей, торопись, не стой, хоть в море почти что жди, подходит. И вверх слепит, но кверху кинет. Известно, что делать тут. Подымем сначала трал. Привычный рыбацкий труд внезапно тяжелым стал. Лебедку давай сюда, мы медленно тянем сеть. Улов велик, ерунда, есть что-то большое здесь. В тени, в глубине, на дне раздувшийся круг лежит. Погиб по своей вине или морем рыбак убит. Хоть в поле с волной не раз рыбак из крана рассмел. Он морем смирен сейчас, крушение потерпел. Виновен он злой судьбе, ведь лодка немало миг плыла сама по себе. И следствие — овертинь. Вот так из Кромера Джон в свою же попался сеть. На лодку не выйдет он, словил к ничему смерть. Воды, наклотавшись труп, похож на большой мешок. Но чудится шепот губ, налейте на пасашок. Отдайте последний долг погибшему на веселе. И хоть он морской был волк, предайте его земле. Мне нравится думать так. Теперь водворен туда, где больше Джон Клейн рыбак не сможет пить никогда. Вот так и скончался Джон. Но помнит кромерца всяк. Лихой был тут пьянчуга он, и был он лихой рыбак. В волнах не найти следа, но людям неведом страх. Качает прилив суда, и ветер поет снастей.